Такою командою їдемо сьогодні в село в Глетенці. Будемо співати пісні. Серйозно. Yeah, yeah. Їдемо на вілич. І там буде про... 재미 식으로 אתronickt experiences הי filt ר projecting Это наши братья и сестры. Я призвать Илайджа. Первый Илайджа, а потом то Селина и Сими, и также Фейва, Соломон и Эбрахам. Да, отец Вера, да. Друзья, приятно с вами познакомиться. Для нас Рождество все это не праздник, просто праздник. Это когда мы вспомним, что Бог пришел до нас. В Библии у Иисуса есть разные имя. А одно имя, которое мне очень понравилось, это Иммануэл. Что означает «С нами Бог». Бог с нами. Зараз в стране дуя тяжка, вина, тревога, есть, ну, там, э, великие проблемы, немало Но мы знаем, что Бог с нами. Бог с нами. Аминь. И для нас это очень великий э, поддержка. Когда мы знаем, что с нами Бог. С нами это сами Бог, которые живут там только на небесах. А вы пришли на земле и сказали, что я хочу прибыть с вами. Потому что мы дуже радимся И мы рады, что мы с вами здесь. Все брат нас, Максим нас пригласил. чтобы вас э, послужить сложно. Да, послужить. наше э... сердце. Да, наше сердце. А брат Масим сказал одно слово, что если человек любит Иисуса Христа, значит мы все братья и сестры. Аминь. Амин. Если вы любите Иисуса, мы тоже любим Иисуса. И мы братья и сестры. И мы друзья приемно, что сегодня есть такая возможность и послужить. Так что погода такая, холодная, она в Африке не а да. и Мы рады, что вы здесь. Я хочу, чтобы вы знали, что вы не один. Бог с вами. Неважно, какая трудность, какие проблемы какие у нас есть, и здоровьями. но с нами Бог. И тут это не наша земля, тут это просто мы проходим мимо. Наша вечная земля – это на небеса. там, где наш Бог. Да, мы тут будем сто лет, сто пятьдесят, сорок лет, не будем тут наконец, да? Наша земля вечная – это на небесах. Бог нас чекает там. Поэтому я хочу, чтобы мы тримали. И каждый день мы ближе шагом, шагом ближе к нашему э, спасению. И я хочу, чтобы вы э, не грустили там, да. Вы радуйтесь во Иисуса Христа, потому что у нас есть Бог, который с нами. Аминь. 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 Аминь да? Братья, мы будем молиться там, да, рады, да Давайте, братья, чтобы не помогли.

свидетелей, Господь, которые тут служат. Молимся за наши все бабушки, дедушки, которые тут живут. Иисус, ты нас спаситель. Молимся, чтобы ты исцелил каждую болезнь во имя Иисуса Христа. Дай мне, дай посольство. Дай, чтобы они знали, они попали, они веруют Тебя до конца жизни. Чтобы когда ты пришел забрать нас, мы разум вместе славы тебе на небеса. Слава тебе во имя Иисуса Христа. Аминь. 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 Да, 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 мы тебя, братья, то, приедини, Существу. Да, Существу. с братья и сестры, сегодня приехали. Слава Существу. Богу. Существу. А, слава Богу. Да. Иисус любит нас. Аминь. Аминь. Аминь, Амин, Амин, да. Иисус нас любит. От а всем братьям можешь сказать. Да, Амин. Да, Амин. да. Мы приехали приветать вас Рыдвом Христовым. Да. Амин. Слава Иисус Богу. Иисус с нами. Его имя Амин. Эммануэл, да? Эммануэл. С нами Бог. С нами Бог. Потому что мы приехали, чтобы вас приветать и да, приведи час с вами там да, резвом Христова. Аминь. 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 Да. А, я, я конфеты там, да, братья? Можно там, да? Мы их вам там. Да, да. Братья, да, да. Витаю, витаю вас. Витаю. Витаю, витаю. Мы все витаем. Мы все витаем, да, братья, да. О, брат, мы вас любим. Мы вас любим. Иисус вас любит. Иисус любит вас. Amen. Amen. So dope. This is one movie. So good. So good. So We have more in More the same way. So good. So good. So good. So good. So good. So So good. So So good. So good. So good. So Это вид радости. Да, да, да. Это вид да, радости, да. Вид радости, радости, да. радости, да. Вид радости. Да, брат Максим сказал, что если у человека любит Иисуса Христа, мы братьями. Не важно, Африка, Украина, мы все братьями. Иисус вас любит. Иисус любит вас. Иисус любит. В будем мир, мы молимся за Украину, за страны. Слава Богу. Все ему, только ему слава, хвала, поклонение. Аминь. Аминь. аминь, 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 да Хорошо, будем Бог, молиться. будем молиться, да, брат, да, давайте да, мы да. все помолимся слава тебе аминь. наш Господь, слава тебе наши спаситель. мы молимся аминь. за наши папы, которые живут в этом комнате я молюсь, чтобы Господь мы твоей присутствии завжди был с нами во имя Иисуса Христа я молюсь, чтобы исли ты исли всякой болезни написано в Библии, что ранами Иисуса Христа мы ислины исли аминь. каждого во имя Иисуса Христа тиранами Иисуса Христа мы и смени, Господь, чтобы твой мир, твои потребка забыли были с ними. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Мы вас любим, и мы вас витаем еще с Резвом Христовым. Let's say Merry Christmas, you all. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. God bless you. God bless you. God bless you. Да, Виталий Ва, вы сюда, когда мы пришли, чтобы приветствовать Иисуса Бога, Христа Христовым. Народился Иисус, славим Его, да? Славим да, его. да, да, да. Иисус народился, славим да. Его, да, не все, славим Его. Да. Иисус народился, славим, славим Его. О, Иисус славим народился, славим Его, славим его. его. да. Славим его. Мы славим Его, <свят> да. С Новым Рождеством, о, Виталий Вас! Виталий! Виталий, да, Виталий! Мы хотим Вас привитать к Северозвозу Да! Да! Иисус народился славим Его! Иисус народился славим Его! Иисус народился! Мы приехали в, мы, брат, в Африке, с Рызом Христова, Мы братья и сестры из Африки, но мы то любим Иисуса Христа. потому что мы с вами еще, мы, вы молодые, вы молодые, вы в душе, вы еще тепло, все, там любовь Бога соединяется со все нас разум. Так что мы братьями и сестры. И мы вас вот любим. С любовь Иисуса Христа, мы в вот одной семье. мы хотим вас э, да, сказать, что Бог Иисус, с нами. И молю, да? С нами Бог. Он нас любит. И когда мы уповаем на Него, Он никогда не покидает. Иисус Николи, Николи не покидает. Вы завтись с нами. Потому что требует, чтобы верить в Нем. Треба, чтобы завтись уповать на Его. И вы Николи. Может быть, тут нема родственников, может быть, тут нема дочки, война, э, все ситуации может быть Но Иисус завжди с вами, ночью, днем, никогда не покидает. Да? Он с нами. Да, Потому что, да, тримайтесь, тримайтесь, мама, тримайтесь, Иисус с нами. Добрый? Mm -hmm. Добрый, да, будем дальше. Дякую, Можем дякую. помолиться с вами, дякую, да? Дякую вам. Да. Аминь. Дякую вам. Хорошо. Uh, Abraham, you can pray. You can pray even in English. Please short. Yeah, you can pray shut it. In Jesus' name. Amen. Father, we say thank you for today. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Thank you, God Almighty, for your grace. Thank you for your faithfulness. As we are here, we go to do some good will, Father God. We pray that you may bless us in Jesus' name. Amen. And make us to bless them as well in Jesus' name. Amen. Give them good health and strengthen them in the mighty name of Jesus. Any evil upon their lives, we stand against it in Jesus' name. We pray that at the end bring peace to you, Ukraine in the mighty name of Jesus. Amen. Jesus Christ, in Jesus' mighty name, I pray. Amen. Jesus born in Igor. Витаю, витаю, витаю вас, витаю, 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 да, наши дорогие, витаю вас. Иисус народился, слави Его. Его. Да, мы Пробили. пришли, чтобы вас приветствовать, приветствовать да, э, с Резьбом Христовым. Мы, мы приехали с Виднис, и Виднис, наши братья, э, пастор Максим.

Славы Бог Иисус имени. никогда не покидает. Славы. Вы нас любите. Может быть, тут чуть-чуть далеко, быть родные, близкие, может быть, там тут нету это внуки и все. Но Иисус с вами. Он с вами, и Он никогда вас не покидает. Это все наши надеи. Наши надеи, что Иисус с нами. С нами Бог. Его звать Эммануэл. Означает Бог с нами. И Он завис с нами. Мы хотим сказать, чтобы вы опавали. только на Господа только на Господа. Все наши упования только на Господа. Потому что Он нас любит. И Он нас завди чекает открытыми руками, чтобы идти нам потребность. И мы тоже вас любим. Брат Максим сказал, что я что люди любят Иисуса Христа, мы одна семья. Не важно откуда, в Украине, Африка, мы все братья и сестры. Аминь. Аминь. Аминь да. Так что Иисус вас любит. И будем помолиться, да? Брат Максим, помолись, да? Да. Хорошо. Да. Брат Максим, будем помолиться, и мы будем подтримать. Дух Святой подтримает, тебе помогает. Соблю добрый, хорошо? Хорошо. Ранами Иисуса Христа мы исцелены. Иисус с тобой, Бог с тобой. Мы никогда не оставим. Мы завтра будем с тобой, хорошо? М

Все да. Брати Браті сестри, будемо далі. Так? Тут він був саме перший. Він мені сказав так, Саша, воно все добре. Можеш... Але саме головне, каже, я відчуваю життя тоді, коли я хворому спотрі. Ви навіть цей і трошки привезли.

Вам вдячні всім за те, що ви дійсно грієте наші серця. Я вам хочу відкрити одну таку правду, велику, щоб ви просто розуміли. Ви не дивіться на те, що ми тут всі такі старенькі. Всередині ми такі самі, як ви, навіть молодші. І настрій у нас такий ще кращий, і ми завжди радіємо тому, що ви приїхали і погріли наші серця. Бо в Слові Божому написано так: я потребував. І ви, мене, і ви прийшли до мене, хотів їсти, і ви мене накормили. І сьогодні ви принесли те слово, ту надію, що ми комусь потрібні. Що дійсно ми що почули Слово Боже про те, що ми дійсно маємо спасіння Ісуса Христа. Слава і слава Богу, за все. І все, це ми бачимо, що дійсно велика робота Божа здійсняється в серцях наступного покоління. В Івана написано такі цікаві слова. Я завжди люблю говорити їх. Написано так. Нема нічого кращого, ніж чути, що діти мої ходять в світлі. Чути не про те, що говорити, а чути. Діти звершають таку роботу, що чути звідусів, що вони ходять в світлі. Так, хай вас всіх Бог благословить. Дасть вам наснаги, щоб ви ще більше приїжджали до нас і при вашому ізобілії не забували і за нас. Хай вас дійсно всіх Бог благословить. Благословить ваші родини. Наповни ваші серця радістю, повнотою, милістю і любов'ю. Во всьому, Але во всьому, ми дякуємо тільки Господу нашому Ісусу Христу, тому що сила і повнота тільки в ньому, бажання і дія тільки в ньому, і все робимо тільки завдяки тому, що він пішов. Помер воскрес і омив нас своєю кров'ю і оправдав. І Амін. на сьогодні, незалежно від того, які ми є, ми всі брати і сестри, всі рідні в Господі нашому Ісусі Христі. Хай вас Бог благословить і хай вас Бог береже. А саме головне, щоб ви хранили ту надію, що ми дійсно колись всі зустрінемося у ніх Ісуса Христа. Нехай вся слава буде нашому Господу Ісусу Христу. Амін. Слава Богу! Амін. Дякую.